совершенно сегодня погода неподходящая для гуляния с собакой, а она мне уже непрозрачно намекает, что гулять на... Ну, Грейс, ну чё лаешь? Ну ты смотри, какой ветер нас снесет с тобой. Как он шумит. Какая пылюка. Ну, никак не получится сегодня. Ну, Грейс. Ну ты моя зайка. Ну, конечно, ну дома, на балконе погуляем, окей?